Вы на канале Заметки Жизни, я Игорь Якун. Здравствуйте! Сегодня я отвечу на вопрос моему постоянного зрителя к последнему сюжету о баварском городе Оберштауфене, который звучит следующим образом. Подробнее хочется узнать о национальной одежде, обычаях и традициях. Если говорить о национальной одежде, обычаях и традициях Баварии, то они различны не только с другими землями Германии, но и внутри ее самой – Свободное государство Бавария, как официально называется земля, крупнейшее по площади государства Федеративной Республики Германии. Оно имеет более чем 1500-летнюю историю и один из старейших парламентов в Европе. Составляет ее три исторических района – Старая Бавария, Франкония, Швабия, где, собственно, и находится Оберштауфен. На севере Баварии находится Франкония, страна франков три округа, в которых проживают франконцы, ведущие свою историю от государства франков. В одном из своих сюжетов я рассказывал о реликварии самого известного французского короля Карла Великого. Разговаривают франконцы на франконском диалекте немецкого языка. Самым большим и известным городом Франконии является Нюрнберг. Местечки Зольнхофен, средняя Франкония, в карьере добывают твердый известняк. Именно здесь были найдены все 10 до сих пор известных экземпляров археоптерикса, самого известного оперенного динозавра, близкого к предкам птиц. Одежда франконцев очень отличается от той, что мы чаще всего ассоциируем с Баварией. У мужчин это, во-первых, треуголки, шейные платки или шарфы и сюртуки. Интересно, что неженатые молодые мужчины носили треуголки острым концом вперед, а женатые назад. У женщин платья с лифом не на шнуровке, как у баварцев, а с одним или двумя рядами серебряных пуговиц. В Франконе разнообразие женских головных уборов. Один из них сохранил отголоски средневековья и напоминает средневековый ННН или Хенен – Высокий остроконечный головной убор в средневековой знати известный многим по миниатюрам в учебниках истории. Франский чепец с лентами и платок на плечи для защиты от дождя. Другой большой полотняный головной платок с острыми верхними концами из Нижней Франконии. Многим памятен по детским фильмам-сказкам, такой обычно носили поварихи. На этих изображениях вы можете оценить разнообразие вариантов костюмов, и головных уборов Франконии. Еще один необычный старинный женский головной убор Франконии – это корона. Убор в виде короны с цветами и золотыми листочками. Как варианты мужского сюртука во Франконии могут быть различными от региона к региону, так и короны могут быть различными по виду и величине. Из известных блюд франконской кухни знаменитые нюрнбергские колбаски или брат-вурст. Приготовленные свинины жарятся на гриле или сковороде и употребляются обычно в булочке или с квашеной капустой. Во франконской кухне колбаски имеют большое разнообразие. Так в остальной части Франконии их готовят с майораном, а в городе Кобург они называются Кобургер Братвурст. Традиционно обжариваются на огне из сосновых шишек, приобретая дополнительный аромат за счет густого дыма от горящих шишек. В Нюрнберге и его окрестностях колбаски потребляются в количестве кратных трем. 3, 3, 6, 9, 12 штук и так далее. А национальным блюдом франконцев является франконское шойфеле. Это жаркое, которое готовится из свиной лопатки. Его готовят и подают целиком с костями и жирной кожурой. Оно готовится в духовке на противне с ковшом воды бульона, а иногда и пива. В идеале шофеле подают с кнедликами и салатом. Идеальная корочка на мясе это самое главное в шофеле. Хотя во Франконии, как и во всей Германии, производят большое количество разнообразных сортов пива, все же национальным напитком франконцев является вино, изготавливаемое на виноградниках долины реки Майн. Это один из старинных винодельческих районов Германии. Имеются документальные сведения о выращивании винограда в Франконии в 8 веке. Однако считают, что развитие виноградарства в Франконии связано с римлянами. начала нашей эры. Виноградники сконцентрированы в долине реки Майн в трех виноградческих районах. Они расположены на ракушечном известняке, почвах, образованных из продуктов виветривания пестрого песчаника. Основные сорта винограда – Мюллер Тургау, Сильванер, Рислинг, Бахус. 80% производимых вин – белые сухие. Общий характер и вкус франконских вин больше сродни французским. Главное отличие франконских вин от других немецких заключается в очень небольшом содержании остаточного сахара. При этом вино обладает высокой экстративностью, получается благородные вина с фруктовым ароматом, зачастую с заметным землистым привкусом. Вина Франконии, единственные в Германии, разливаются в плоские фляги, известные как Боксбойтель. Это важное отличие, подчеркивающее уникальность местных вин – эти бутылки бурдючной формы по одной версии происхождения напоминают фляги римских легионеров, по другой эти бутылки обязаны своей формой мешку, сделанную из козлинной кожи, в котором монахи, первые немецкие виноделы, носили с собой вино. В окрестностях немецкого города Вюрцбург в Нижней Франконии находится один из старейших действующих виноградников мира, как минимум с 779 года. Старейший из имеющих собственное имя и крупнейший в Германии, площадью 85 гав, Штайн, с немецкого камень. Здесь производится знаменитое сухое вино Штайнвайн, вырабатывающееся из винограда сортов Рислинг или Сильванер. На начало 21 века виноградники этого региона в основном принадлежат трем владельцам. Вюрсбургской общественной больнице Святого Духа, больнице Юлиуса и Вюрсбургским государственным винным погребам. Примечательно, что по старинному обычаю каждый подопечный бюргер шпиталя Святого Духа ежедневно получает четверть литра вина. Это лишний раз подтверждает лечебные свойства вин при правильном их употреблении. Бюргершпиталь имеет самый большой погреб с деревянными бочками в Германии. Бутылки вин более старых винтажей хранятся в сокровищнице для любителей старых вин до тех пор, пока не будут проданы. Штайнвайн, урожай 1540 года, старейшее белое вино в мире, которое находится в винных подвалах Бюргершпиталь – это единственная сохранившаяся и полная бутылка этого легендарного урожая, считающегося лучшим за последние тысячелетия. Вюрсбургские вина любили Гёте, Вагнер и Лист. Закончить рассказ о вине я хочу рекламным постом вина Вюрсбургер Гевюрц Трайм Минер Кабинет, чтобы вы вполне могли понять, о чем я рассказываю. Нежный аромат розы и гвоздики. Наш нежно-горький Геверц Траминер не только прекрасно сочетается с острыми блюдами азиатской кухни или сырами с белой плесенью, но и является гармоничным сопровождением к выпечке с пряными ингредиентами, такими как анис, гвоздика и корица. Подходит для холодного времени года. Но не только винами знаменит Вюрцбург. Именно здесь, 8 ноября 1895 года в физическом институте Версбургского университета Вильгельм Конрад Рентген открыл свои знаменитые рентгеновские лучи, названные его именем. За открытие которых в 1901 году он получил Нобелевскую премию по физике. Рука с кольцами – первый рентгеновский снимок человеческого организма. Кисть руки жены рентгена Анны Берты Людвиг от 22 декабря 1895 года. А в франконском городе Швайнфурте в 1903 году было сделано другое судьбоносное техническое изобретение. Компания «Фихтель и Сакс» интегрировала велосипедную муфту свободного хода и ножной тормоз ступицу свободного хода. Ступица свободного хода заднего колеса велосипеда с обгонной муфтой и ножным тормозом от производителя «Фихтель и Сакс» под торговой маркой «Торпедо» стала стандартом для городских велосипедов. Кто в детстве имел велосипед, Украина, школьник, орленок, хорошо помнит, вперед крутишь, едешь, Назад крутнул, тормозишь. Кстати, в 1883 году Фридрих Фишер построил в Швайнфурте первую шаровую шлифовальную машину и завод благодаря чему сферические металлические шарики можно производить с минимальным отклонением от идеальной формы. Это считается историческим началом для индустрии подшипников качения. И сейчас Швайнфурт – один из мировых центров шарикоподшипников. Основой всех этих достижений является, конечно, образование. И здесь необходимо отметить не только университеты, но и два старейших в Баварии средних учебных заведения. Первый – гимназия Меланхтон в Нюрнберге, непрерывно существующая с 1526 года. Библиотека гимназии включает в себя школьную библиотеку и старую школьную библиотеку. Первая содержит около 10 тысяч томов научно-популярной специальной и молодежной литературы, а также коллекцию компакт-дисков и библиотеку классических фильмов. В старой школьной библиотеке хранятся некоторые очень ценные сочинения Средневековья, в том числе часовые молитвы 1471 года. Вторая – Каролинумская гимназия, действующая с 1528 года в городе Ансбахе, Центральная Франкония. В школе есть историческая библиотека, содержащая около 15 тысяч томов на немецком, латыни, греческом, иврите и других языках. Среди учеников гимназии были Герман Геринг, и Вальтер Буркерт, известный немецкий филолог, специалист по эллинистической философии и культуре. Вот такие традиции. Собственно, сама Бавария, Альт-Бавария или Старая Бавария, состоит из трех округов. Верхняя Бавария, Нижняя Бавария и Верхний Пфальц. Это и есть та самая или коренная Бавария, разговаривающая на своем особом диалекте немецкого языка баварском. А тех же франконцев они отличаются не только языком, но и кухней и одеждой. Среди гастрономических особенностей баварцев это, конечно, знаменитое баварское пиво и баварские колбаски. Баварские пивоварни Пауланер и Эрдингер входят в 10 пивных брендов с самыми высокими продажами в Германии. Вообще только на территории Старой Баварии находится 308 действующих пивоварен. Рассказ о баварском пиве – это, конечно, отдельная тема, и я не буду ее комкать. Приведу только четыре совета от баварских пивоваров, как надо пить баварское пиво. Чтобы получить от пива максимальную пользу, храните его в темном прохладном месте от 6 до 10 градусов Цельсия, подавайте в выпуклом стакане, наливайте медленно – Пена должна быть шириной примерно 2 пальца и употребляйте только свежим в течение трех месяцев после производства. Характерной чертой старой баварской кухни являются многочисленные мясные жареные блюда, пельмени и выпечка. Старобаварская кухня – это часть кухни баварско-австрийского культурного ареала, включающей помимо австрийской кухни также и чешскую кухню. Например, Пиво, приготовленное в стиле чешского пильзнер, сегодня составляет большую часть пива, производимого и продаваемого в Германии. Самым известным баварским блюдом является белая колбаса или белая сосиска – Weisswurz. Это вареная колбаска, обычно производящаяся из телятины, свиного сала и пряностей в натуральной оболочке. Поскольку при ее производстве не используются нитриты, она имеет не розовый, а светлый бело-серый цвет. В Германии существует несколько видов белой колбасы, из которых наиболее известны мюнхенская, селецкая и гамбургская. Мюнхенскую белую колбасу обычно подают по две штуки в порции в миске с кипятком, чтобы она быстро не остывала. Еще к белой колбасе могут подавать редьку, редис, бутерброды со сливочным маслом или маргарином, посыпанные рубленым зеленым луком. Существует два способа поедания мюнхенской белой колбасы. Первый, держа в руке и помогая себе зубами всасывать колбасный фарш. Считается, что по этому способу поедания колбасок баварцы всегда опознают земляка. Второй способ с помощью ножа и вилки, делая на колбасе аккуратные продольные поперечные надрезы крест-накрест. Обычно употребляется со сладкой горчицей, кренделями с солью и пшеничным пивом. Согласно легенде, белая колбаса появилась на свет 22 февраля 1857 года в центре Мюнхена в популярном у извозчиков пивном трактире под Вечным Светом мясника Зепа Мозера на Мариенплац 26, напротив ратуши. Но, как установили исследователи, это только красивая легенда, и белые колбаски употребляли в Германии задолго до этого, и не только в Германии. Так, похожую селезскую белую колбасу традиционно готовят в селезии в декабре и едят в канун Рождества и Нового года с типичным селезским соусом, например, рыбным или имбирным. Сама колбаса состоит в основном из телятины и свиного бекона и приправлена лимоном, специями и белым вином. В отличие от селезской белой колбасы, польская белая колбаса обычно содержит чеснок и майоран и существует в великопольском, галецком, поморском и куявском вариантах. Как шутят баварцы, по экватору белых сосисок определяются культурные границы Баварии. Мюнхенская белая колбаса стала известна далеко за пределами Мюнхена, в том числе и благодаря традиционному фестивалю Октоберфест. Праздник ежегодно проводится во второй половине сентября на лугу Терезы, в центре Мюнхена, неподалеку от главного вокзала и продолжается в среднем около двух недель. Праздник отличается большим количеством пивных павильонов, палаток и разнообразных аттракционов. Октоберфест привлекает каждый год около 6 миллионов посетителей, приезжающих в Мюнхен со всей Германии и из других стран. Начало празднику положила Женитба кронпринца Людвига, будущего баварского короля Людвига I, на принцессе Терезе саксен гильдбург в честь нее назван и фестивальный лук. 12 октября 1810 года. С тех пор Октоберфест организуется, проводится администрация Мюнхена. В мюнхенском Октоберфесте можно подавать только пиво, соответствующее закону о чистоте пива и сваренное в пределах города Мюнхена. К участию в фестивалю допускаются только мюнхенские пивоваренные компании, которые варят для него специальное пиво Октоберфест с содержанием алкоголя 5,8-6,3%. Я уже говорил, что ежегодно Октоберфест посещают около 6 миллионов посетителей. Так вот, например, в 2014 году им и было выпито 7,7 миллионов литров пива. Октоберфест известен на весь мир своими огромными пивными палатками или пивными павильонами, в каждую из которых помещается до 10 тысяч человек. Все они из года в год управляются одними и теми же предпринимателями. Часто это семейная традиция, передаваемая из поколения в поколение. Вот, например, интересная особенность павильона Мюнхенской пивоварни Аугустинер, основанная в 1328 году и являющейся старейшей независимой пивоварней Мюнхена. Является то, что там наливают пиво из настоящих дубовых бочек в то время как почти все остальные пивоварни перешли на использование металлических бочек или снаружи обшитых досками. Для снабжения праздника электроэнергии используется 18 трансформаторных станций и 43 километра электрокабеля. Потребление электроэнергии составляет 3 миллиона киловатт-часов, что соответствует примерно 13% ежедневного потребления электроэнергии города Мюнхена. Интересный факт. В 1886 году Октоберфест был электрифицирован. Работу осуществляла фирма, принадлежавшая отцу Альберта Эйнштейна. В той электрификации участвовал и сам Альберт Эйнштейн, который вкручивал лампочки в шатре Шоттенхаммель. В рамках Октоберфеста ежегодно проводится костюмированный парад, один из крупнейших в мире. Первое фестивальное воскресенье 8000 участников маршируют в своих исторических фестивальных костюмах от Максимилианиума по 7-километровому маршруту до фестивальной площадки. Октоберфест сделал известными и популярными сейчас женский наряд Гирн и мужской Хозен с альпийскими шортами на подтяжках и рубашками с длинным рукавом. «Дирндль! Это современный женский костюм с короткой юбкой, стилизованный по традиционный наряд населения немецкоговорящих альпийских регионов. Появился он в конце 19 века как униформа прислуги и благодаря Октоберфесту приобрел всемирную популярность. Приезжая на Октоберфест в Мюнхен, туристы могут и соответствующие одеться. Мужчины в альпийские шорты, рубашки и белые гольфы, а женщины в дирнды. Причем в различных моделях и вариантах. А если вы не имеете возможность заплести волосы в косички, то можно купить и соответствующий парик. А вот как выглядел баварский национальный костюм в начале 19 века. Длинные юбки, наплечные платки у женщин, цветные гетры, жилетки и пиджаки у мужчин. И обязательно шляпы с лентами и перьями. Шляпы с небольшими полями были обязательно зеленого или темно-зеленого цвета. И украшались орлиным пухом, петушиными перьями, кисточками из волос серны. Современные баварцы поддерживают традиции национального костюма и не только объединяются в клубе, но и носят его всей семьей на различных фестивалях и фольклорных мероприятиях. Традиционным баварским мужским украшением костюма является цепочка Чаривари или Шаривари. Шаривари состоит из толстой серебряной или посеребной цепи в которой подвешиваются разнообразные брелоки, драгоценные и полудрагоценные камни, серебряные монеты и медали, рога, клыки, лапы, пучки шерсти, зубы животных и другие охотничьи трофеи. Мужчины это украшение носят на поясе, женщины носят шаривари традиционно на шее. О технических и научных достижениях Баварии говорить не буду. Перечислю только небольшую часть всемирно известных компаний, имеющих штаб-квартиры в Баварии автомобильные BMW Audi Man, оборонная компания Kraus Maffei танки Leopard, оборонно-космическое подразделение Airbus это Еврофайтер Тайфун, транспортники А400, А330, беспилотные системы, космические аппараты и так далее. Я думаю, этого уже достаточно. Но о чем я хотел бы рассказать, так это об уникальном сооружении, которое находится в старой баварской столице, городе Регенсбурге основанном еще в 175 году нашей эры, как римский военный лагерь, который до 1806 года был резиденцией Рейхстага Священной Римской империи. Вальхал. Зал славы выдающихся исторических личностей, принадлежащих германской культуре. Здание в неогреческом стиле повторяющая в общих чертах архитектуру Парфенона Афинского Акрополя, построена в 1842 году архитектором Лео фон Кленце по инициативе баварского короля Людвига I и расположена на высоком берегу Дуная в 10 километрах к востоку от города. В зале находится одна полная скульптура самого Людвига I, 132 бюста и 64 памятные доски в честь тех людей, портреты или описания которых не были доступны для воссоздания их облика. Людвиг I включил многие исторические личности в число немцев, которые сегодня не являются немцами. Среди них представители Австрии, Швейцарии, Голландии, Фландрии, Российской империи, Польши, Швеции, Испании, а также англосаксы, римляне, готы и вандалы. Этой традиции придерживаются и сейчас. Среди известных, собственно, немцев, представленных в Алькхале, это и Гёте, и Гютенберг, и -Рер, и Екатерина II Великая, и Бисмарк, и Ренген, Гейне, Планк, Эйнштейн, Бах, Бетховен, Кант и многие другие. Среди причисленных к немецкой культуре это и Хлодвиг, и Карл Великий, и Коперник, Ван Дей, Барклай де Толли, Моцарт, Рубенс, Мендель. Отдельная доска посвящена неизвестному создателю песни о Нибелунгах. Есть и групповые пометные доски, борцам немецкого движения сопротивления нацистам и представителям трех коммун Швейцарии, которые в 1291 году дали клятву друг другу, так называемую клятву Лютли, которая стала основанием Швейцарского союза. Третий крупный регион Баварии – это Швабия. В Швабии говорят на западно-верхненемецких, другое название – алиманских диалектах немецкого языка, на швабском и бодензее-алиманском. Вот именно в Оберштауфене говорят на Бодензее алиманском, а в соседних Именштадте им альгой и Кемптоне, неофициальной столице исторической области Альгой, на швабском диалектах немецкого языка. Свое название регион Швабия получил от германского племени швабов или алиманов. В настоящее время помимо Швабии Немцы, считающие себя швабами и говорящих на швабском диалекте немецкого языка, проживают главным образом в соседней земле Баден-Вюртенберг. А за пределами Германии, во Франции, в Эльзасе, в Австрии, Швейцарии и Закарпатской области Украины. Столицей Швабии является город Аусбург. 60% жителей региона католики, около 16,5% протестанты, а вот 17,5% не придерживаются никакой из конфессий. Национальная одежда швабов имеет ряд интересных особенностей. Вот из этих открыток начала прошлого века можно сложить представление о швабском народном костюме. У мужчин своеобразные шапочки и шляпы. С лентами, посмотрите на их форму. И очень своеобразный женский головный убор. Посмотрите на женские платья и на эти три варианта женских швабских головных уборов. Первый из них это платок, второй чепец сзади на волосы и своеобразное украшение в виде колеса или полуколеса. Большинство таких головных уборов были свадебными, однако его надевали и по праздникам, и в церковь, и для семейных портретов. Этот головной убор распространен в Швабе и Ольгое. Изготавливаясь они из кружева, расшитого шерстяной пряжей, в Ольгое иногда даже с жемчугом, или из сложенной прессированной льняной или шелковой ленты. Бантик на шею сзади выполнен из шелковой ленты. Интересно, что в соседней земле Баден-Вюртенберг швабские женщины носили шляпки с помпонами которые как национальное отличие используются сейчас в рекламных целях всевозможной местной продукции. Мужчины в швабе, помимо костюмов, о которых я рассказывал выше, носят и ледерхозены, вот как э, с праздника Вихшайт в Альгои, о котором я рассказывал в сюжете. Туфли хафель шух, в 1803 году у охотника Леодорна и придворного сапожника нескольких королевских семей Йозефа Шратта из Оберсдорфа возникла идея сделать обувь по образцу копыт серн. Охотнику нужна была обувь, которая позволила бы ему комфортно передвигаться в горах. Так и родились туфли Хафель Шух. Край подошвы у них делается твердым из, железных заклепок с зацепами, чтобы обеспечить сцепление. Внутренняя часть напротив мягкая, чтобы она могла лучше адаптироваться к поверхности. В начале обувь этого типа носили в основном охотники, что дало ей название охотничья обувь. Ее и до сих пор используют многие жители Обер-Альгау. Обувь понравилась туристам и постепенно эта модель обуви стала популярной. Для швабской кухни типичный и наваристые супы, и блюда из картофеля, и различные тушеные блюда. Фирменное блюдо швабской кухни – швабские маулташены. Это клетки из теста с начинкой из мяса, шпината и лука, или с чисто вегетарианской начинкой с сыром и шпинатом. В различных регионах Шваби есть и свои особые рецепты, которые требуют дополнительных ингредиентов, таких как вареная ветчина, копченая ветчина или жареное мясо. Подают молтошины обычно одним из следующих способов. В наваристом говяжьем бульоне, отдельно отваренные с обжаренным на масле луком и с картофельным салатом, или жареные. Отваренные нарезают пополам наискосок, а затем обжаривают на сковороде с луком или яйцом. Легенда гласит, что их когда-то придумали монахи, чтобы обойти запрет на мясо, во время Великого Поста, поскольку Господь на небесах не видит завернутого в тесто мяса. Маулташены – классическое блюдо Великого Четверга в Швабии. Шупф нудель или пальчиковая лапша. Это лапша, приготовленная из ржаной и пшеничной муки, яиц с добавлением картофельного пюре. Традиционно их формируют вручную и часто подают с квашеной капустой. Это блюдо присуще южногерманской, чешской, австрийской кухням под разными названиями и вариациями рецептуры в зависимости от региона. Помимо пива и вина в Швабии большой популярностью пользуется сидр. Из всемирно известных достопримечательностей Швабии и Восточного Ольгоя кто не знает замок Ной-Швайнштайн. Эту реплику средневекового замка, послужившего прототипом для Уолта Диснея и Диснейлендов во всем мире. Но мало кто знает, что недалеко от него, непосредственно на границе с австрийским Тиролем, находится замок Фалькенштайн. Самый высокий замковый комплекс Германии, 1268 метров над уровнем моря. Основан в 1280 году. Сейчас это средневековые руины. Создатель Нойшфвейштайна, король Баварии Люды II, собирался перестроить их под названием Замок рыцаря-разбойника, но не успел. А жаль, был бы еще один всемирно известный туристический объект. Вот вы видите эскизы. Как-то так он задумывался. В настоящее время в Германии популярным стало ношение традиционной одежды или ее элементов, причем среди представителей любых возрастов. И закончить свой рассказ я хочу интересным фактом. Согласно опросу, проведенному в Германии в ноябре 2020 года, сосиски с картофельным салатом – самое популярное блюдо в канун Рождества. Картофельный салат – это вариация на тему нашего оливье, но только без колбасы. Может заправляться как маслом, специальным соусом, так и майонезом. Так что можете найти рецепт и сами попробовать для разнообразия, может быть понравится. Я надеюсь, что максимально смог ответить на поставленные вопросы. Если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, задавайте еще вопросы. С удовольствием буду на них отвечать. До свидания!